Соня? Попався. Ай! Лена! Все. Ну, блін, я це робив. Вона? Вот он разноцветный. Зачиня. Пойдем. Пошли. Давай руку. Давай руку. Все, пойдем. Запрыгивай. Запрыгивай. Бро. Все, упал, записалось. Все, пойдем. Соня. Очень, иди сюда. Очень нельзя. Ой. Ой, есть детей. Полетел. Попался и улетел. Доча, нельзя. Соня. Соня, иди ко мне.
какие нежные лапки. Мути, мути, мути. Привет. Как дела? Съем тебя. Молли, ешьте его. Нападай. Смотри. Опа, опа, получается. Отпусти меня, отпусти меня. Опа. Еще раз. Запальчики схватил. Это и есть, чтобы он меня сюда. Сейчас. Да. Пожалуйста, не забудь. Давай. Иди за своей мамой. Да-да-да, он там бегает. А вы так. Осмелится, да? А? Кто осмелится? Тебе надо сесть. Сесть, наверное, надо. Hello. И чихать еще умеют. Они ждут, пока что-нибудь упадет. Смелых нет. Не осмеливается. Я же говорю, они чихают. Что? А ты заметила? Она рыжая такая же, как Ратмир. Hello. Где твоя мама?
Смотри, там опасно стоять вообще. Бомбежка идет. Hello. Hello. Видел? Надо вот так, чтобы быстро. И, ладно, я сейчас тебе Девочка возвращается. Девочка возвращается. Девочка, сходила быстро. Hello. Для тебя. Очень
Пиу. Hello, motherfucker. Hello. Оля, дай лапу. Дай лапу. Тут кидать, когда будешь, подальше отойти надо. Чтоб видно было Смотри, красиво. зацепился. Лапку. Мягкий. Отпустите меня, отпустите! Ну, куда? Тихо. Давай запускай его и пошли. Уже. Ну, Нет. только туда кидай. Я еще кусик делаю. Я кушать хочу. Уже с голодом буду. Домой к Семе повезешь? Да. Красиво. Отсюда повезешь туда, наверх? Ты его довезешь? Да, пошли. Вести голубя. О, пакетик это как туалетик. Сейчас я ему высыплю мост ему остальное. Да, давай я заберу на следующий раз. Голубь с нами в машинку. Будешь оттирать. Дай салфетку. Все. Надо. Ну, под жопу ему подставлю. Бедный голубь. Быстрее дай салфетку. Так у меня нет салфеток. Любую штуку. Любую. Спокойно. Ты в хорошем. Держи.
Нормально, все нормально, все нормально. Щекует. Секует. Знаете, смотри, что я делаю. Я вот так не слышу. Памперс так что не захватила голубятельный. Дома клетка же есть у тебя? О, точняк! Все, давай, я приеду, ты достанешь эту клетку. Да он начнет летать, биться, он разобьется. Он не привыкший. Привет. Да не привыкни. Спать. Вы что, сумасшедшие? Вы что, меня посуду посадили? Да. Смирился со своей судьбой, что его там ожидает в будущем. А? Свет не будет сидеть. Ты моя сладкая хуба-буба. Ты смотри, Я его держу, я царапаю. Я думаю, откуда у всех голуби? где у всех голуби? Ты видела, у кого голубей-то? Да есть специальные домашние голуби, этот не домашний голубь. Будет домашний. Не будет он. Я тебе говорю, ты его посадишь в клетку, он разобьется, он начнет биться. Осваиваться как он будет? Он захочет полететь, вылететь не сможет, начнет биться. Кстати, он не покакал. Ничего, сделал. Сейчас подожди, он исправится. Покакает тебе. Гуля, сейчас пойдем. Скажет, ты ждала сюрприза. Сейчас будет сюрприз. Сильнее дыхание началось. Попугаи бы летали, бы ты так бы попугая тоже поймала. И говорит, ну ладно, все, домой, так домой. А где ключи? А, подожди, подожди. Берите меня в воздух, воздух, это воздух, пусти меня на воздух. Я хоть сперсу. Постель, чтобы выудить пиронку, я надену туда воду, ты его подашь туда. Я, ну, и найдешь пиронку,
Корнишево. Голубиный супик. Пухленький, хорошенький. Вот так буду его выживать. На ниточке? Или на поводке на семена? Привет всем. Привет. Чуть Не надо делать. Господи, ты мне принесла тут. Мама, да, она принесла. Ой, ой. Видишь, как он радовался. Голубю, что ты принесла. Сейчас скажи. Давай мне его. Дайте. Вот с голубя. Вот с голубя. Она тебе голубя принесла. Сует, давай, говори. С удовольствием съем голубя. Съем, скажи. Съем голубя, скажи. Ох, ох, скажи, я люблю голубятину. Ха-ха-ха-ха.